там он жил, там он рисовал, там все было закрашено, зарисовано все его картинами, в том числе и дверь. Можно открыть, пожалуйста? Вы знаете, трудно объяснить. Мы снимаем кино о прошлом. В конце 50-х в центре Москвы освобождалось огромное количество нежилых помещений, самой судьбой определенных под салоны бездомной богемы. Их сдавали за взятки. Большинство молодых художников именно тогда обзавелись своими мастерскими. Тургеневская площадь и все близлежащие переулки стали географией эпохи, которую потом назовут вторым русским авангардом. Первый авангард был рожден революцией, второй – внутренней свободой художников и поэтов. В его основе лежал абсолютный отказ от советской художественной и литературной эстетики. А это рабочее депо «Москва-сортировочная», в котором художник Налбандян изобразил в своей картине новое развитие великого почина. Это одна из первых бригад коммунистического труда, патриотического движения, зародившегося накануне 21-го съезда партии. Замечательные свершения советских людей глубоко волнуют мастеров нашего искусства. Как возникли эти энтузиасты, то есть как все мы возникли, ну, это совершенно непонятно. То есть наше возникновение на самом деле подтверждает древнее понимание того, что микробы зарождаются из грязи. То есть мы зародились из грязи. Мы зародились из советской грязи. Михаил Гробман, поэт и художник, теоретик искусства, летописец второго авангарда. Он собирал все документы эпохи, вел дневники и тщательно протоколировал события. В 1971 году эмигрировал из Советского Союза. Живет в Израиле. Мы были группа свободных людей. Группа людей, которые живут не по советским законам. Было тогда в России два типа людей, которые жили не по советским законам. Это художники-авангардисты, и писатели-авангардисты, разумеется, и уголовники, воры в законе. Термин «второй русский авангард» появился в середине 80-х во время подготовки выставки «От Малевича до Кабакова». А тогда, в конце 50-х, это была маленькая группа культурных аутсайдеров, художников и поэтов, которая противостояла монстру советского тоталитарного искусства. Вот на этом вот здании бывшего страхового общества «Россия», мастерская Кабакова там на самом последнем 9-м этаже. Однажды мы, прекрасно там проводя время,
напились до такой степени, что я вышел на как я не свалился, я сам не понимаю, потому что это было просто одно мгновение, вообще я бы полетел с 9-го этажа. Вот тут вот неподалеку есть Уланский переулок. Там у Янкелевского была мастерская на 2-м этаже маленького дома. Он там делал огромные триптихи. Он их делал внутри своей мастерской, а вынести оттуда он их не мог, потому что дверь была маленькая, узкая. Так что ему было не впервые рисовать грандиозные вещи, которые никуда не влезали и ниоткуда не вылезали. Но теперь все эти работы находятся в музеях, и вообще большая редкость, как и все, что мы сделали в то время. Вот туда дальше, если пойти, там была мастерская Булатова и Васильева. Там, значит, они так трудились таким образом. Полгода делают книжки детские, кстати говоря, замечательные детские книжки, они рисовали очень красивые. Всякие там Андерсон и все, братья Гримм. Вот, а полгода рисуют свои картины. А дальше, там, если туда дальше пойти, там неизвестный, Эрнст неизвестный, в своей вечной этой самой кожаной куртке на голое тело, хулиган такой. У него была там мастерская, очень маленькая такая, вся заполненная скульптурами. И еще галерейка там на 2-м этаже была. Эта галерейка была для распития водки с друзьями и для приема таких всяких любовных обстоятельств. Там же дальше была комнатка Ситникова, Васи Ситникова, Василия Яковлевича Ситникова, который умер в Нью-Йорке в итоге в эмиграции, бедняга. У него была такая узкая комната, как коридор, куда входишь, с одной стороны все завешено иконами, с другой стороны все шкурами было затянуто, какими-то, не шкурами, а какими-то мехами какими-то затянуто. Вот, и он там сидел с кастрюлей на голове. Наконец я попал в такое место, которое выглядит точно так же, как 30 с лишним лет тому назад. Вот это замечательно. Тут я себя чувствую дома. Ну, в общем и целом, вот так все, не считая мебели и прочего, так все осталось, как когда-то было, можно сказать. И этот камин, и этот помост. И вот через это окно когда-то всего этого не было, конечно, мы вылезали. По-моему, вот тут столик стоял какой-то. Вот мы вылезали на эту крышу, а все гуляния, они происходили, разумеется, вот тут. По-моему, это все таки осталось, этот стол, этот... Все происходило тут, вот в этом закутке. Это мастерская художника Ильи Кабакова. Она соединялась с мастерской Юло Соостера. Поскольку Соостер не был принят в члены Союза художников, а все чердаки в доме на Кировской распределялись только за членство, Кабакову пришлось долго добиваться разрешения для своего друга Юло. Юло Соостер особенно дорогой был подарок для Москвы. Ведь он эстонец, он сам из Тарту родом. Но я его любил просто как художника и считаю его до сих пор первым московским сюрреалистом 60-х годов. Он отсидел 8 лет в сталинской тюрьме. Я познакомился через Кабакова с ним. Евгений Бачурин, художник, поэт и автор песен. В 60-е годы иллюстрировал журналы «Юность» и «Смена». Постоянный и последовательный популяризатор творчества своих любимых поэтов – Лимонова, Красовицкого, Хромова. Живет в Москве. Соостер был осужден по 58-й статье за создание антисоветской группы. До этого в его жизни был факт, к счастью, неизвестный следователям – мобилизация в 1944 году в немецкую армию. После лагеря Соостер осел в Москве вместе с женой. Время от времени оформлял книги. После разгромной выставки в Манеже работа кончилась. Жене он оставлял записочки. «Милая, занимай где-нибудь рубль и ешь. Желаю успеха. Обнимаю». Постепенно появились какие-то заказы, которые он выполнял под псевдонимом «Смородин». Но в последние годы он возненавидел книжную графику. Каждая иллюстрированная им книга никогда не выходила спокойно. В 1968 году Соостер дебютировал в качестве художника-постановщика мультфильма «Стеклянная гармоника», который положили на полку на 20 лет. Все хотел испробовать на себе.
Однажды натянул на шею веревку, а когда подступила тошнота, разжал ее. Кололся морфием и курил гашиш. Хотел любить всех женщин. Топал в ярости ногами, а злость топил в вине. И все это, чтобы передать человеческие чувства в рисунках и картинах. В последние годы художник подумывал об эмиграции. А если не получится, мечтал уехать в Эстонию и там работать. Но не успел. Умер он неожиданно. Никто этого не ожидал. Просто несколько дней его не было, и нашли его уже мертвым. А до этого он пришел ко мне. Непосредственно, буквально до этого, за неделю, может, дней за 10. И я ему сказал: Юло, нарисуй что-нибудь у меня в гостевой книге. Он сказал: хорошо, сегодня так нарисую. И уединился, сел за стол и стал что-то там рисовать. Анатолий Брусиловский, художник и книжный график, создатель фотогалереи второго авангарда. Его мастерская слыла в те годы своеобразным богемным клубом. Сейчас живет между Кёльном и Москвой, пишет книги. Я после того, как он ушел, открыл эту книгу, и на этом листе было нарисовано его любимое яйцо. Он очень любил эту форму, но разлетающееся на части, и в центре мертвый зародыш, мертвый цыпленок. То есть разрыв как бы сердца. И он от этого умер. Я знаю, что я ему остался должен рубль 80. Я заехал в ту ночь перед смертью, когда он погиб. И я провожал какую-то особую, естественно, женского пола. И у меня не хватило денег на такси. А время 1:30 ночи. То я позвонил Соустеру. И он сказал: что, 100? Он 100, говорит. Я говорю: денег, слушай, ты понимаешь, у меня не хватает. Ну, заходи, сейчас, заходи, я доберу. Наскреб меня 2 рубля, выдал. Он был намного старше нас, и мы его хоронили вместе все. Он первый художник, который ушел отсюда. Ему было, по-моему, 46 лет. Мастерская Суостера сменила нескольких хозяев и в итоге сгорела дотла. А Илья Кабаков работал в своей мастерской до той поры, пока не получил официальное приглашение работать в Америке. Случилось это в 1988 году. Он очень точно все просчитывал, и промерял, и продумывал. И он выиграл. Он очень поздно уехал, но он ехал, и там его ждали с букетами роз. Америка встретила Кабакова с распростертыми объятиями. Но советская бюрократическая машина напоследок потрепала художнику нервы, не дав разрешения на выезд его жене. То бесчеловечное отношение, причем бесчеловечное не обязательно к человеку, это я же не говорю, но государственное, никто не разобрался, в чем дело. Моя работа находится в музеях, в лучших собраниях мира. В Помпиду находится множество картин, находится в Базельском собрании, в Европе считающемся, находится в музее Людвига находится. Я регулярно, продавец моей картины, дает огромные валютные поступления, огромные. Эта выставка, которая сейчас проходит, дала $120 тысяч уже уплочено государством. Вот это мой, так сказать, маленький послужной список. Обиженный Кабаков решил остаться в Америке и принципиально не поддерживал никаких связей с Россией. В интервью западным изданиям Кабаков говорил: «Я выехал из Союза весь надутый советским началом. Я выбрасывал из себя сгустки образов, которыми было напихано мое сознание, детских, политических, идеологических». Это символ русский. Так порядок, а с другой стороны хаос. Основатель концептуализма в живописи Илья Кабаков входит сейчас в десятку самых покупаемых и дорогих художников мира. В Россию он приехал только через 16 лет на открытие своей персональной выставки в Эрмитаже. Некоторые зрители его картин приходят в неистовство и кричат: что за дерьмо такое? Сейчас бы просто порвал бы и растерзал бы. И Кабаков, когда это услышал, сказал: замечательно, вот и это концептуальный ход. Я и это готов полностью акцептировать и принять как результат своей художественной акции. Западные журналисты наградили художников звонкими политическими ярлыками: запрещенное или неподцензурное искусство, подпольные художники, андеграунд. А они никогда не были в подполье, а наоборот активно показывали свои работы огромному количеству зрителей. В их мастерских поэты читали свои стихи. Второй авангард был не политической, а эстетической оппозицией режиму.
да, мы не были диссидентами, мы не были борцами с советской властью, нас она просто как класс не интересовала и не волновала. Пусть там живет и варится в своем собственном соку, если не сказать хуже. Но мы все противостояли, каждый по-своему был свободным человеком, который противостоял всей этой серости и гнусности. Когда фашисты входили в Париж, Пикассо сидел и писал натюрморт с яблоком. И Матисс то же самое делал. Как ни в чем не бывало. Потому что одним надо, и это действительно исторически надо, идти на баррикады. Другие не трусы, но их задача в этой жизни – писать яблоком. Уже сформировавшийся второй авангард заявил о себе в 1962 году на знаменитой выставке в Манеже. После нее последовали оргвыводы, исключение из Союза художников и лишение работы. Дорога художников в официальные залы была заказана. Экспозиции устраивались в самых неожиданных местах – кинотеатрах, гостиницах и закрытых научно-исследовательских институтах. Тогда же возникла традиция квартирных выставок. Квартирные выставки дело было стрёмное. Выставка открывалась, на нее набивалась куча народу. И через час-два приходили так называемые товарищи, то ли в плащах Болонья, это была их униформа в то время, то ли еще в чем-нибудь, и быстро прикрывали эти выставки. И в этом тоже было что-то очаровательное, в этом тоже был какой-то азарт, какой-то вызов. Нет, они наоборот, они создавали очень хороший пиар, и не черный, а белый. Значит, огромное, великое, могучее государство, если оно придает этому такое значение, что посылает своих переодетых агентов на круглосуточное топтание вокруг этого входа, на фотографирование входящих, значит, это какое-то событие чуть ли не государственного масштаба, а может быть международного, поскольку туда ходили иностранцы. И для нас, для людей, не сразу понимавших свой ранг, свой уровень, конечно, это было очень лестно. Много было стукачей, естественно. Приходили там и люди, которые имели какое-то задание. Однако было много людей, которые просто ходили смотреть как на искусство. И выставки эти были отдушные. Это был первый шаг к свободе. К литературе советская власть относилась гораздо серьезнее, чем к изобразительному искусству. В СССР опубликоваться было невозможно, а за границей опасно. Мы ее пытались не замечать, а атмосфера была опасная. А нужно было быть хотя бы минимальным конспиратором. Потому что не нужно было, например, Лене Черткову выступать в клубе «Феникс» и говорить, что не надо посылать добровольцев на Суэцкий канал. Их все равно не послали, но его посадили на 5 лет. Станислав Красовицкий принадлежал к первой неофициальной литературной группе постсталинской эпохи. Поэты считали, что в советском культурном пространстве подлинно высокое искусство невозможно. Ни о каких публикациях не могло быть и речи, ведь тогда нужно было вступать в какие-то отношения с государством. Кто по-другому располагал твое поэтическое направление. Они действительно, конечно, проиграли, как это говорится, их это канет в лету, потому что это, в принципе, потеряет интерес. Там нет настоящей поэтической структуры, потому что они писали не для себя. Этих так называемых полузапрещенных поэтов, это были не Черков и не Красовицкий, естественно, а вот это был Вознесенский там, и Белла даже Ахмадуллина и другие, они считались утвержденным, понимаете, да? Это был тот дефицит, который был необходим нашим органам для того, чтобы не могли на Западе сказать: а у вас что, вот только Анатолий Сафронов, какое-то барахло поганое. Но черта с два, о черта с два, вы все такими будете. Вчера ко мне пришел монах. Сел на кровати где-то с краю. Зашел он, видно, просто так. Я смысла до сих пор не знаю. Был разговор его жесток, и соткан был из тонких линий. Последний осень листок, уныло, серо, желто-синий.
Имя Станислава Красовицкого и его судьба носят характер предания. Оно гласит, что был такой гениальный поэт, которого Иосиф Бродский называл своим учителем. Правда, стихов Красовицкого широкая публика никогда не видела. Дело в том, что еще в начале 60-х годов он отказался от написанного ранее и запретил друзьям распространять стихи даже в списках, а оригиналы сжег. 80% того, что было написано мною, я уничтожил. То есть у меня были претензии чисто формальные, там было слишком много самовыражения, а я считаю, что главная форма, а не самовыражение. Вот, самовыражение мешает. Станислав Красовицкий по образованию переводчик с английского. Закончил спецшколу, в которой готовили будущие кадры дипломатии. Работал в Госфильмофонде. Переводы всех фильмов с участием Чаплина – дело рук Красовицкого. И я, честно говоря, я был абсолютно аполитичен. Печататься я не собирался и не хотел. У нас была даже такая установка. Политикой я не занимался. Но вот из-за этого, из-за Лени Черткова моя карьера дипломата или там какого-то обрушилась, чему я очень доволен и рад. Красовицкий работал переводчиком в технических институтах и одновременно сторожем в церкви. Писал научные и богословские статьи, которые печатались за границей под псевдонимом. И я всегда считал, что как только будет возможность уйти в зарубежную церковь или в катакомбную церковь, которая тогда я не знал, что она существует, то я уйду. Меня рукоположил сам митрополит Виталий, глава русской зарубежной церкви. Ныне Красовицкий – отец Стефан, священник русской зарубежной церкви, служит в Карелии. Это его первое интервью. После долгого перерыва он вернулся к поэтическому творчеству, но сейчас пишет только религиозные стихи. Ранний Стась Красовицкий остался лишь в списках, сохранившихся у друзей его юности. Если мы говорим о поэтах того времени, каждый из них открыл какую-то новую абсолютно ситуацию в русской литературе и в русском вообще сознании литературном. Предположим, сюрреализм Сабгира, он не существовал до этого. Или, предположим, модернизм Геннадия Айги. Всеволод Некрасов и Игорь Холин, они были основоположниками русского литературного концептуализма. Без них просто не было бы ничего. Холин, Сабгир и Некрасов принадлежали к так называемой Лианозовской школе, основателем которой был поэт и художник Евгений Леонидович Крапивницкий. Судьба его забросила в подмосковный Долгопрудный, где, забытый миром и властями, он воспитал целую плеяду учеников. Жена, сын и дочь Крапивницкого тоже были художниками. Он жил в бараке Лианозова, полувыкопанная в земле полуземлянка с хилыми прогнившими бревнышками стенок, без каких бы то ни было удобств, в которой он и жена прожили всю свою жизнь. Потомок шляхетского дворянского рода Крапивницкий в 1911 году закончил Строгановское училище и примкнул в живописи к бубновому валету, а в поэзии к поздним символистам. До революции печатался в периодических изданиях. В СССР нигде и никогда. От символизма Крапивницкий перешел к барачной поэзии. У забора проститутка, девка белобрысая, в доме 9 ели утку и капусту кислую, засыпала на постели пара новобрачная, 112-й артели, жизнь была невзрачная. Художник Оскар Рабин был зятем Крапивницкого. Каждое воскресенье двери Рабинского дома были открыты для всех. Любой мог приехать, показать свои картины и посмотреть чужие. Все эти селедки, коты, все эти бараки, весь этот кошмар я особенно оценил тогда, когда побывал у него. Большая, огромная, длинная комната в бараке, и за портьерой лежала мать больная, которая не двигалась. А перед этой портьерой он ставил эти картины и показывал. Он изобразил все то, в чем он жил. С 1937 года Евгений Леонидович Крапивницкий занимался настоящим самиздатом. Стихи он переписывал в тетрадки, которые раскрашивал, любовно переплетал и обтягивал обложку цветным ситчиком. Он был хорош тем, что противопоставлял мерзостям режима такую свою тихую флейточку. Рисовал в основном он таких девушек в нежном возрасте, что было очень мило. На первой своей персональной выставке Евгений Леонидович не присутствовал, потому что прошла она в Иерусалиме в 1976 году.
За несколько лет до смерти старик, как называли его ученики, увидел свою первую книгу. Она была издана в Париже и называлась «Печально улыбнуться». Оскар Рабин и Генрих Сабгир были учениками Крапивницкого в студии Дома пионеров еще в 40-х годах. Позже к ним присоединился бывший военный, побывавший в заключении, поэт Игорь Холин. Есть две фамилии, которые как «Тени толкай» звучат. Это Холин и Сабгир. И они всегда как двойняшки, как сиамские близнецы. Я с ними познакомился с двумя сразу. Произведения Холина и Сабгира ходили по традиции только в списках, а стихи свои они читали в самых разных компаниях – артистических, поэтических и, конечно, в мастерских своих друзей. Мастерские художников и скульпторов тогда, самых разных, были, как сказать, это были те салоны, первые салоны нового искусства и новой жизни, которые образовались. В официальной советской литературе Генрих Сабгир существовал лишь как детский поэт. Помните его знаменитые строчки «Погода была ужасная, принцесса была прекрасная». Сабгир писал сценарии мультфильмов, самые известные из которых «Лошарик» и «Паровозик из Ромашково». Да, я детский писатель, но я стал им, я сделал им советскую власть. После выхода альманаха «Метрополь» Сабгира несколько месяцев прессовал КГБ, вынуждая уехать. Но Сабгир не захотел эмигрировать. Почти на 10 лет он был лишен публикаций, и даже из титров безобидных мультфильмов его фамилия вырезалась. Все интересно, на что ни взгляни. Дружная песня над миром звенит. Хорошо нас светит, солнышко светит, пожелай нам везде доброго пути. В 60-х стихи Холина «У метро у Сокола дочка мать укокала» или «Палестинский патриот сел в английский самолет, вот и вся считалка, пассажиров жалко» считались устным народным творчеством, а советские газеты называли их автора мрачным и очерняющим. Холин изредка публиковался как детский поэт, а на жизнь зарабатывал торговлей мелким антиквариатом. Тогда это являлось каким-то абсолютно спонтанным, подсознательным рывком просто для того, чтобы выжить. Он мне потом с большой важностью говорил: понимаешь что, у меня есть свои принципы. Я никогда не покупаю вещь дороже, скажем, 30 рублей. Я на нее навариваю 5 рублей. Но в случае потери я теряю не так много. Я говорю: но, Холин, ты пойми меня правильно, Игорь. Ведь если ты потратишь 100, то ты имеешь шанс выиграть 300. Нет, мне это не надо. Жена Игоря Холина Ирина умерла во время родов, и поэт на 17 лет исчез, перестал писать, просто воспитывал дочь. В 90-е годы он получил возможность публиковаться, но так и не был оценен и как следует издан для поэта его уровня. Это закон России. Это не Англия, где на вес золота вообще каждый хоть строчку хорошую написал, уже все, он во всех антологиях и всюду. Да это не Англия, это Россия. Нормально. Я вам скажу, ведь в этом присутствует некоторое рыцарство, потому что общество по большей части не воспринимается, а поэт все-таки, так сказать, в надежде, что он несет новое, все-таки продолжает упорно свое, так сказать, дело. Хотя Холин и Сабгир были фигурами самодостаточными, так уж сложилось, что их фамилии всегда упоминались рядом. Они вместе пришли в литературу и ушли из жизни друг за другом в том же порядке, с разницей в несколько месяцев, в последний год 20 века. В конце 60-х в Долгопрудном у Крапивницкого появился молодой харьковчанин, решивший завоевать Москву. Что за ли, что за мон, в звуках нету смысла, но едва скажи лимон, сразу станет кисло. Из стихотворения Генриха Сабгира. Молодого харьковчанина звали Эдуард Лимонов. Очень скоро он получил признание в среде столичной богемы. В Москве его стихи понравились. Свои стихи он перепечатывал на машинке, потом брошюровал, сшивал
своими портняжными нитками и продавал по 5 рублей. И надо сказать, что у него был спрос. Спрос был не только на Лимонова поэта, но и на Лимонова портного. Чтобы выжить в Москве, он промышлял индивидуальной трудовой деятельностью. А он шил брюки, он же занимался брючным делом. И мы покупали у него это брюки. Он мне сшил, помню, 2 пары штанов. Они стоили смешные деньги, 25 рублей стоили штаны. Он делал довольно профессионально, прилично. Когда у Анатолия Брусиловского появилась мастерская, он понял, что надо фиксировать все, что в ней происходит. Он завел амбарную книгу, которую стал подсовывать приходящим. Потому что каждая из записей необычайно интересна. Поэты писать посвящения. За 40 лет книга разрослась. Там полным-полно новелл о людях и о том, как они впоследствии пересекались в жизни за 40 лет. Смотрите, как там отражается, например, удивительная история того же Эдика Лимонова. Сначала Эдик пишет стихотворение, специально написанное для книги, и рисует самого себя. Еще провинциального, еще с длинными волосиками, еще в этих круглых железных очочках. Потом появляется Лена Щапова, которую я с ним познакомил. Начался роман. Все это отражается в книге одно за другим. Леночка пишет стихи об этой, опять-таки, студии, об этой встрече. А потом Лимонов приходит и делает в книге целую сложную диаграмму, что ли, такой лабиринт своих связей по Москве. Эдик очень боялся милиции. Никогда не забуду, как где-то была какая-то, как теперь нынче принято говорить, тусовка. Значит, какая-то такая обойма собралась людей. И читали стихи, что-то шло, выпивка, естественно, вино. Причем в довольно фешенебельной квартире у какой-то художницы, пожилой. Все. И вдруг раздался звонок. И кто-то сказал, а вдруг милиция, кто-то сказал... На пороге действительно оказался какой-то в милицейской форме человек. Мы были на высоте где-то 4-го или там 5-го этажа. Хватились, а Лимонова нет. А где Лимон? Нет, стали искать. Потом он нашелся. Я не знаю, где он был. В туалете или где, куда-то. Или он на чердак влез. Но он мгновенно исчез. Его нельзя было найти. И если бы пришел патруль цивильный, милицейский, даже с обыском его бы не нашли. Он мгновенно реагировал на форму. В 1974 году Лимонов покинул СССР. Осмотревшись, он сразу стал писать друзьям ностальгические письма. А рукопись романа «Это я, Эдичка» Лимонов переправил из Америки, соблюдая все правила конспирации. Раздается звонок, и приходит молодая американская туристка и говорит, что у нее чемодан с двойным дном. И в двойном дне у нее рукопись молодой писатель Эдуард Лимонов. Евгений Евтушенко, используя свой авторитет, предложил рукопись театру «Современник». Он говорил: посмотрите, книга полна критики американского империализма и иммиграции. Лимонов вернулся в Россию в 1989 году. Встреч с бывшими единомышленниками он не искал, решив посвятить себя политике. Товарищи! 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 Вспомним Вену, Будапешт, Прагу, Софию, Белград и Берлин, куда наши люди вступали победителями. Он занялся политикой, и это был чудовищный промах его. Но он поставил на это свою жизнь и проиграл очень круто. Ну, как говорится, Бог ему судья. Но проигрыш, на мой взгляд, произошел от того, что этот человек был слишком занят собой и слишком себя обожал. Он сам все это откровенно заявил. Я в мыслях подержу другого человека чуть-чуть, на краткий миг, и снова отпущу. И редко-редко есть такие люди, чтоб полчаса их в голове держать. Все остальное время я есть сам. Я репортер моей жизни. Коллеги не признают меня своим, потому что их до сих пор забавляет примитивная старая игра в слова. Я играю в жизнь. Эдуард Лимонов. Свой последний день в СССР, 29 сентября 1974 года, Лимонов провел на выставке в Измайлово, где художникам второго авангарда впервые разрешили показать свои работы.
Это случилось через 2 недели после разгрома несанкционированной выставки в Беляево. Там на экспозицию со всех сторон накатились бульдозеры и смели все картины. Часть из этих картин попала там в костер, там какие-то ветки жгли, мусор какой-то жгли. Часть на самосвалы с мусором, и эти самосвалы потом уехали, и картин мы больше этих не видели. Вот нескольких человек арестовали. Бульдозерная выставка имела широкий резонанс на Западе. Власти решили срочно исправить ошибку. Вернисаж в Измайлово, а также последующие выставки в павильоне пчеловодства и в Доме культуры ВДНХ стали неким послаблением художникам. Но, несмотря на это, классики авангарда массово отправились на поиски художественной жизни в другие страны. Это был колоссальный удар по русскому искусству, потому что собственно, исчезло целое поколение людей, с которыми новое поколение должно было бороться, должно было сперва учиться у них, потом бороться с ними. Это поколение исчезло, оставив на произвол судьбы следующее поколение. В эмиграции умер Василий Ситников. Во время войны его арестовали за то, что он подбирал немецкие листовки, надеясь использовать хорошую бумагу для рисования. После тюрьмы и психушек художник попал в Москву, где стал любимцем западных дипломатов, которые с удовольствием покупали картины. Ситников, подыгрывая им и очень боясь повторного заключения в тюрьму, изображал из себя Распутина. Заработанные деньги он тратил на иконы. Самую ценную из них, редчайшую работу до монгольского периода, он перед отъездом из Союза подарил музею Рублева. Художник Владимир Яковлев никуда не уехал. Вследствие душевной болезни он постоянно находился в психоневрологическом диспансере. Рисовать здесь не дают, ну так, а куда-то пойти. А почему рисовать не дают? А? Черт, звереет. По утрам очень тяжело. Когда ему было особенно плохо, мне рассказывали, он всегда говорил, находясь в сумасшедшем доме, вот приедет Миша Гробный и увезет меня в Израиль. Хотя в Израиль, на самом деле, он не хотел уезжать, и он считал, что это его тут родина, он тут будет, он тут останется. Он был вообще большим патриотом. С 15-й больницы сюда направили. Штерн приходил, сказал, придет, возьмет меня на 1-2 дня домой. Тут можно на 1-2 дня домой взять куда-то, кому-то. Володя был слепой, ничего не видел, он меня ощупал, мое лицо. Я сказал ему: Володя, это я, Миша. И когда наконец он понял, что это я, он сел, опустил голову на стол и заплакал, и закрыл голову руками и заплакал. Вот, и я тоже не удержался от слез. На вопрос, какой его самый любимый цвет, Яковлев всегда отвечал: тот, который не болит. Умер он в психиатрической лечебнице, так и не дождавшись при жизни ни одной официальной персональной выставки. Еще один ярчайший представитель второго авангарда – художник Анатолий Зверев, горький пьяница и принципиальный бомж. Не имея своего угла, он кочевал по друзьям и поклонникам. Укладывался спать, где заставала ночь. Зверев рисовал всем, что попадется под руку, от сапожной щетки до пальца. Господи, дай Бог сил нарисовать хоть что-нибудь против такой опиздоли. За одну ночь Зверев мог нарисовать более сотни рисунков. Умер он в полной нищете по причине беспробудного пьянства, оставив после себя несколько тысяч работ. Главное все-таки это была работа, и главное это была преданность искусству, преданность литературе. Все-таки это было главное. От этого на самом деле никто не отступался. Хотя, конечно, целый ряд наших друзей все-таки пили настолько много, что, в общем, организм не выдержал. А кто считался самыми такими разгульными, но с которыми было вообще очень тяжело?
Ну, тот же Зверев, Ворошилов, Плавинский и так далее. Это были люди, конечно, забубенные. Пятницкий. Пятницкий — это уж совсем, понимаете, это уже за гранью. Он погрузился в наркотики, в всякие в алкоголь. И в итоге произошел трагический случай, когда он выпил что-то не то, что надо. В общем, трагически погиб. Но на самом деле он погиб гораздо раньше, потому что было полное несоответствие между красотой этого человека и между гнусностью жизни, которая вокруг происходила. Это были замечательные художники. Я уверен, что если бы на нашей жизни пришлось бы общаться с такими людьми, как Ван Гог и Гоген, я думаю, что они были, голубчики, не лучше никак, ничем. Произведения художников второго русского авангарда украшают знаменитые музейные и частные коллекции мира. А в России до сих пор устраиваются выставки кича. То, что не должно подниматься выше мелких торговых заведений, подается как высшее достижение духа. Русское искусство все еще сирота. Оно до сих пор живет без своих лучших поэтов и художников. Постепенно общество должно дозреть. Это произойдет, я надеюсь, что произойдет это на наших глазах, но не исключено, что этот процесс будет происходить очень долго, пока, наконец, не будет создана в России очень важная вещь, которая называется культурной иерархией. Другого варианта нет. Это, очевидно, тут вот этот дом стоял, и его снесли, поэтому я не могу его найти. Так что сносятся дома, сносится память географическая, остается все только на бумаге, в воспоминаниях, в стихах, в картинах. Но там нарисовано было много шедевров в этом снесенном маленьком домике кривом. Было нарисовано много произведений искусства, которые сегодня на вес золота и которые являются колоссальной ценностью для русской культуры. Судьба любых новаторов трагична. Сначала их презирают и замалчивают, потом алчно спекулируют на картинах, стихах, судьбах, именах. И всем участникам второго авангарда нужно сказать спасибо за то, что как могли упирались, держались и никому не продались. Они создали эпоху. Эпоху в русской культуре, в русском искусстве, эпоху в русском сознании. Надо просто понять, что их прошлое – это настоящее и будущее русского искусства.